Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Відразу познайомлю із гостем нашої студії. І сьогодні це поет Сергій Дунів. Рада вітати вас у нашій студії. Добрий день. ви ініціатор Житомирської асоціації поетів Аз'єсм, головний редактор літературного журналу Ковчег, член міжрегіональної регіональної спілки письменників України і Конгресу літераторів України, лауреат літературних премій. Це сьогодні. А як все починалося? Колись Павло Савченко писав: Зміна родить Рими. От цікаво, які зміни у вашому житті спонукали до того, що вам захотілося виразитися саме в поетичній формі? Ні странно, навіть відправною точкою все таки була любов. Тому що я почав писати літ 14 наверное, перша влюбленість. Ну и естественно, что это выражается у каждого, наверное, человека в чем-то возвышенном, в поэтических строчках. Вот так у меня тоже получилось. Правда, это было э, спонтанно и далеко не свое, потому что я переделал э, что-то известное, но отправная точка была такая. А потом уже начал серьезнее, когда уже понял, что это становится моим, что вот через поэзию я могу выразить себя, как-то с миром разобраться, с окружающей обстановкой. Ну, все-таки любовь отправная, потому что, наверное, вот сейчас я понимаю, что это самое основное в жизни. А у вас много философской лирики. На какие вопросы вы шукаете ответ? Ваша поэзия – это думки в голос? Да, это разговор, скорее всего, с самим собой. Вот говорят, лирический герой. А я считаю, лирический герой, э, но ну, это и есть автор. Все-таки выражается действительно. Отделяют, бежит. да, отделяют только из-за того, что э, все-таки мы не знаем, кто мы есть. Вот это я, что такое я? И вся философская поэзия моя направлена на то, чтобы разобраться именно, для чего я пришел сюда, кто меня привнес в этот мир, что я значу. Вот. Ну и, следовательно, не только в себе разбираешься, в других, но вообще в жизни. Вот уже полсотни лет за плечами, а все никак не можешь понять, для чего ты здесь. Вот. А давайте мы уже послушаем поэзию, чтобы не знать, Хорошо. какие думки. Хорошо как раз оно будет созвучно с вашим вопросом. Есть обычный жизни ход и судьбы движения. Тут не каждый разберет суть предназначения, для чего всей мир его привнесли однажды, наделили для чего неизбывной жаждой познавать и открывать знаки и значения, а не просто созерцать вечное движение, вносит вся посильный вклад всей жизнью бренной, созданный не им уклад на земле нетленной. Каждый свой оставит след, Хайл жизни, славил, и других, похоже, нет в этом мире правил. Пошуке сенсу життя» в принципе зусречается в богатых литераторах, Вот для вас, что такое сенс життя? Ну это вопрос, наверное, для каждого человека, не только для литератора, там, поэта. Но я для себя <coughs>, нашел ответ, хотя он, конечно, не окончательный. Э, смысл жизни э, привнести, э, пропустить жизнь через себя облагородить свою душу и отдать как можно успеть, как можно больше э, в окружающий мир, но и в то же время потом же душу заберут, так вот она должна быть, наверное, гораздо лучше, чем та, с которой мы пришли сюда. Но, ну, я считаю, что вот это и есть смысл жизни. У вас много поэзий, присвященных пейзажной лирике. Природа вас надыхает. Пожалуй, я больше всех, живя в городе, в Житомире, больше всех, наверное, обращаюсь к этой поэзии. Нет, если Владе... Владимир Белозерский много пишет э, пейзажной лирики, Но ну, как-то у граждан не получается. Как-то в Киеве я был, меня приглашали выступать, и когда я начал читать, после выступления многие говорили, продолжайте только э, пейзажную лирику. Я говорю, ну, это же нельзя командовать себе там пейзажное или не пейзажное. Я люблю больше всего осень. осенью. Осенью надыхая. Вот. Дай бог, чтобы ни одна из них не стала болдинской, а писала себе да, как болдинскую осень. А есть какая-то пора року, яка, ну, найменш вас приваблюет? Что для поэта такого не Нет, нет раньше, раньше я говорил, что больше всего осень. А теперь я уже люблю любое время года. У природы нет плохой погоды. Вот. И у меня собралась книжечка, которую выпустил, «Отрада» называется, чисто пейзажная лирика. И там уже представлены все времена года. Я даже не думал, что я буду писать о том, что мне не так импонирует. Даже «Мисс уже мне нравится. Вот. Поэтому я уже не могу сказать, что больше. Ну осень, конечно, больше, потому что осень все-таки, наверное, это какие-то итоги. Ну так, так это сам. Осень жизни, осень. Тут ты приходишь к тому, что начинаешь как-то острее все это воспринимать, чувствовать, какие-то делаешь выводы, планы начинаешь строить. Весной ты уже оголтело летишь по тем планам, которые это А як це відбувається? От ідете ви містом. Що має статись такого, що ви маєте побачити, що ви собі сказали, я маю про це написати. Що вас надихає? Я от до сих пор ніяк не можу зрозуміти, як це відбувається, стихи, відкуди приходять і так. Це не поза, это так воно і є. Ну, когда я иду мистом или за мистом, если я смотрю и мне нравится, я просто впитываю. Я впитываю, а потом уже э, где-то оно, видать, внутри обрабатывается каким-то образом. И ну, ты уже не можешь не писать. Главное, чтобы была какая-то отправная точка. Вот эту вот ноту попал на нее, и тогда разворачивается. И потом даже не знаешь, чем ты закончишь. А почитай-то нам. Э, о природе? Так. Uh, у нас зима, вот зиму я когда-то очень не любил. Но вот зима уже кончается. В этом году мы не очень ее так... Но был такой мороз, который, снежок, который э, вдохновил. Называется стихотворение «Таится в снегах теплота». Февраль, и мороз не спадает. Ну вот, у ногого куста покров оседает и тает и это, видать, неспроста, видать, даже в стужу густая таится в снегах теплота, спасенные этим от ленья ждут корни положенный срок, чтоб сока весенним кипением мир вытолкнуть каждый листок. Дякую. А от, кажуть, если можешь не писать, не пиши. Вас, вы пробовали не писать? Вас так выходит, че не? Я сам придерживаюсь такого правила: если можешь не писать, не пиши, потому что я пишу только по вдохновению. Вот тогда срабатывает другое. Не могу не писать. Но есть, а есть процесс? застой, провалы, было даже такое, что годами и уже думаешь, что. Неужели никогда больше охочется, а потому что это как наркотик? Потому что такой кайф получаешь в конце, когда что-то свое создал. Вот. И сказал ну. так, я про это думал, мабуть. Да, когда оно получилось гармонично, тогда даже завидуешь тому, кто это писал самому себе. Завидуешь. Поэтому я только по вдохновению, а оно, ну, это ж не постоянно. Вот. До речі, а бывают у вас такие, как, скажем, творческие застои? Ну да, я же говорю, А что... как вы зрушуєте с места это? Ой, <свят> ну до депрессии, слава богу, не доходило, но тяжело. Потому что, я же говорю, тот самое больше пугает то, что особенно чем дальше, чем больше за плечами уже, когда уже э, вот есть э, ребята, которые говорят, все, я все свое сделал в литературе, а я говорю, что нет, я считаю, что пока мы на этом свете, мы должны до конца, если мы уже пошли по этому пути э, идти. И поэтому Ты, тяжело. Бишь, а развивается, думки все одно изменяются с часом по сути. Ну, ну да, так каждый каждый вставаем. миг мы сами да. уже другие. Все, вот. поэтому говорю тяжело. Тяжело, но тем не менее преодолеваем, пытаюсь настроиться. У меня есть стихи, сам не пишу, других читаю. Вот этот момент, я читаю других и заполняю, вот, и, и набираю сил. Думаете, про а как вы ставите до сучасної украинской поэтичной литературы? Не только до украинской, но и русской вообще. И я считаю, что движется э, ну, х просто мы мало ч знаем, мало знаем, потому что очень много есть молодых э поэтов на Украине, э в том числе и у нас в городе, которых мы еще не знаем, но которые, э вот если э войти в их круг, потому что э так разбилось, и они где-то валятся. Я вот знаю, что э собираются на квартирах сейчас. Опять э вот когда-то было, было, квартирники, я их называю «домушники». Вот, ну так в кавычках, конечно, «домушники». Но это мы, мы тоже когда-то так были. У нас был клуб Людмила, он это представляла квартира хозяйкой этого клуба, и мы там собирались. Я считаю, что все это развивается. Единственное, что мне бы хотелось, конечно, чтобы все-таки и государство и ну, ну, на культуру больше обращали внимание, потому что я понимаю, что денег мало и на соц, какие-то программы, там еще на что-то. Но культура, это, наверное, все-таки, вот если будет культура, вот Майдан показал, Майдан же показал, насколько дух этот украинский есть, что это ж молодые люди. И вот есть поэзия Майдана, есть поэзия сейчас АТО, есть поэзия здесь, которые переживают это все. Вот нам уже тяжелее выразить это, потому что мы, наверное, не на том времени, на котором они. А молодые, и я поэтому обеими руками за то, что происходит в литературном процессе, который даже пускай не очень виден. А если говорить, власне, про Житомир, на вашу думку, литературно-мистецкое життя Житомира, яке воно, воно вирує, чи воно жевріє? Ну, Но... Вы же видите, что практически незаметно, да? А я думаю, что все-таки э, там, там идет бурный процесс. Просто мы не видим, вот союз писателей, житомирское отделение, к сожалению, как-то неправильно поступает. Когда-то вот э, Горбовский Валентин Борисович ввел э, студию литературную, областное объединение было. От і збирав молодих і, і проводили, і в газеті опублікували это підтримували. А зараз как-то всі пішли як в підполі. Ну, ми ще питаємося. Ми задаємо книжечки, делаем журнал. До речі, ну, два від, відзначили річчя Житомирської асоціації поетів Аз'єсм. І відбулося в суботу, так? В суботу да, да. презентація нового в літературному музеї. ковчег. Ми бачимо світлини на екрані. Розкажіть, будь ласка, про цю подію. Ой, за них Слово. О ковчегах, про это <клес> Значит, э, этот ковчег вышел, это юбилейный номер, и вышел посвященный нашему 20-летию, нашей ассоциации. Ассоциация образовалась в 1995 году. Значит, в 1993 году я пришел в Вечерний житомир, э, начал вести поэтическую рубрику. И за два года мы увидели, что очень много ребят, которые пишут стихи, и м, надо было им помочь. Помимо того, что где-то в газете, когда мы делали эту колоночку, мы решили сделать, выпустить альманах. Так и назвать его. Я уже подарил альманаху имя своей книжки, которую хотел есть Потом думаю, Азьес для себя это очень как-то... Ну, нескромно, поэтому отдал это всем э, с той целью, что каждый есть, каждый есть личность, творческая личность. Вот. Э, но ну, опыта не было, э, альманах мы не сделали, но сделали ассоциацию. Потом мне обошлось э, ни одной газете в Житомире, которая бы не публиковала стихи наших ребят. Мы договаривались. Ну я как инициатор, у меня, э, ну, я прошел такую школу что понял, что не надо командовать и нельзя командовать творческими людьми, а надо просто поддерживать <свят> <свят> вот, и направлять. И поэтому у нас даже в ассоциации нету такой должности, как голова там или председатель какой-то там, руководитель, ну, инициатор, который иници... инициатирует э, это самое, вот это направляет. направляет вот. Это. Ну и поэтому, когда нам было уже почти 10 лет, в 9, в 2004 выпустили «Ковчег» с той же целью, чтобы выйти на другую уже площадку. До сфер. речи, назва «Ковчег» тоже Ах. такая глубокая. Ну да, у нас как-то так получилось. Даже вот к этой... Э, как-то получилось, что «Азъездник», «Ковчег» и все непроизвольно. Э, может быть, из-за того, что где-то внутри у меня, потому что я все-таки верующий человек, я пришел к вере. И вот как-то оно, э, это все очень глобальная, как вы говорите, неоднозначная, и это наши корни, это корни христианские. Вот. Поэтому даже вот когда сделали, вот мы такой складень, мы делаем, как вот я называю, книжечка выходит и тут же складень, то есть книжка уже, там все-таки больше на нее надо средств, меньше экземпляров, а это уже больше, это получается, я говорю, вот это орден, а это подвязка, орден с подвязкой, и вот даже это мы назвали складень лепта. Это наша лепта, здесь по одному стихотворению, как визитная карточка наших ребят, ассоциации. А от ювелирный выпуск. Да. Какие сюда поэты вышли? Значит, вот за, за все время через нашу ассоциацию прошло 30 человек. Вот все они, 30 человек, здесь отмечены. Это с самого начала. Если кто-то где-то ушел, или вот, к сожалению, три человека умерли, здесь все они отмечены. Вот. Кто-то больше представлен, потому что тогда он проявился, а потом исчез. Кто-то меньше. Но никто не забыт, и все это есть. Тематикой не обмеженный, так я разумею? Нет, тематически не, не было границ, было другое. Просто представить каждого самое лучшее. Очень жесткая планка. И вот, может не скромно прозвучит, но я вот сейчас смотрю и завидую, все классические ребята, все хорошие очень поэзии, уровень очень жесткий. И вот когда мы издали «Ковчег», он буквально же через пару номеров стал международным, потому что наших тогда было 15 уже человек или там 20 где-то. Мы не могли вытянуть каждый раз этот полностью сделать журнал. Мы начали расширяться. Сначала по Украине, всеукраинским он стал, а потом международным, там Португалия, Германия. Ну, конечно, это выходцы отсюда, которые, которые живут там, Соединенные Штаты, Канада, Израиль. Так что и передавался журнал, и он у них есть. А этот выпуск лежит в Ленинке, бывшей Ленинке, в России уже, э, в Москве. Потому что я считаю, что культура есть культура, и надо где только можно. Они зарегистрировали благодарственное письмо, номера. Присвоили. А что вы еще маете, какие планы маете в работе на сегодня? Можливо, что Я пишу, что? <связано> планы на майбутнє, можливо, что-то у вас в работе? Книга, или еще какая-то идея? Идея у меня, если будут деньги, выпускать ковчег, и чтобы в нем было в середке. Вот как в этом номере мы сделали вставочку художника, художника, представленного Сергея Бикету. Так вот здесь я планирую, чтобы выходил книжка в журнале. И так сделать на такой скрепочке, чтобы можно было вытащить и скрепить, и это был полноценный сборничек, пускай маленький. Вот мы выпускаем вот для поддержки вот такие небольшие, я их называю мотыльки, книжечки. Но эти 28 страниц вмещают 50 стихотворений. Это что же тоже хорошо? Вот на сегодняшний день. Ну это маленькие вешки за какой-то период, год, там, может быть, полгода, кто как пишет. А кто пишет более э, много, то сегодняшний, вообще на сегодняшний день вот на, набралось вот он на такой разворотик. Мы сделали, и также он называется складень. Угу. Вот сюда помещается тоже порядка 20 стихотворений. То есть 20 листов книжечка можно, можно считать. Но что на одном выпустить, сколько денег надо, что Дальше вот такое. Новостой. Все упирается в деньги и все это, как говорится, за свой кошт. Ну, по крайней мере, э, находим, изыскываем возможности и помогаем, поддерживаем друг друга. Кстати, Но... я хочу показать, так. можно? Так. Первый номер, первый номер. Вот такой он был. Сейчас уже 80 страниц, да, а здесь было 60. Здесь тоже у нас и, и сначала были поэты, художники, потом немножко драматургии даже показали и прозу даже публиковали. Ну, конечно, с прозой. Ну, находили, находили, но прозы. По етому надо, допустим, 20 строченень, 2 сторінки. <свісно>. Для прози надо 4. І знову ж 4 4, 4, 4 мінімум. Так, і фінальні часи. На жаль, наша передача добігає кінця, наша розмова. Але на завершення хотілося б почути від вас ще поезію. На прозі да. весна, щось таке, можливо, весна, про кохання. Вот Ольвія почитаю. У мене не дуже багато е-е любовної лірики, но щось є. И накануне марта месяца, 8 марта, пускай еще далеко, но другой возможности не будет, я почитаю стихотворение. Я соскучился, да не могу. Позови только и побегу босиком по снегу в пургу на злолютому февралю, потому что люблю. Если море плод смастерю, если горы, туннель пробурю, не смогу, развалю, пропасть глыбами завалю, вечный лед растоплю, потому что люблю. Я плевал на беду, будь хоть ад и в аду, я дорогу найду, я дойду до да бреду, возле ног упаду и в бреду прохриплю, я люблю. Дякую за цю розмову, за чудову поезію. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні в об'єктиві був поет Сергій Дуняв. Дякую всім за увагу. Я дуже радий. вам. Спасибо большое. Дякую вам.